Всем привет! Решил поставить заднюю камеру, вот эту Blackview, двухкамерный, который регистратор 500, по-моему, DR или 550, ну не суть. Ну и потащил я провод по салону, там уже протащил, вот он пришел сюда, и тут я решил снять вот эту накладку. Вот она, пластиковая, бежевая, вот, которая наверху на двери возле стекла. А помните пост, где мы искали стук двери, наматывали вот сюда изоленту, ну все как положено. И тут я решил камеру поставить вот сюда, и смотрите, какое чудо. Как вы думаете, это нормально? Это вот япошки, когда крепили, у них нормально все. Вот здесь, даже нету ничего мягкого. Вот как он вот так стучит, вот так мы его и слушаем всю дорогу. В общем, я, конечно, сейчас все это проложу. Люфт потрясающий. И вот это, то, что пластик сюда входит, это все по барабану. Пап! Сейчас, подожди. Смотрите, как классно, да? Ну, ребята, в общем, рекомендую разобрать и проложить, проклеить и так далее. Все, всем пока.